that right? $1,000 pants on, too tight. Oh, you did it for the gram. Bold lights, what you tryna say? Got you tongue-tied, got you tongue-tied. Расскажи немного о себе. Кто ты, чем ты занимаешься? Меня зовут Дмитрий Сайбер. Я композитор и саунд-дизайнер. Вот, у меня есть возможность в рифму отвечать на этот вопрос. Я делаю звук, стараюсь делать его во всех его проявлениях. То есть это написание музыки и создание звукового дизайна к разному контенту, видеоконтенту, игровому контенту. В общем, по требованию и по необходимости. Когда ты впервые вообще связался с музыкой? Интересный такой момент. Я впервые с музыкой связался лет, наверное, 13 назад, может быть. Где-то вот в этом диапазоне. Точно не помню. Я познакомился с компанией ребят, которые играли в рок-группе. Мне понравилось с ними общаться. И в какой-то определенный момент они меня позвали к себе на репетицию музыкальной группы. И я понял, что это крутая движуха. То есть они там владеют инструментами, они играют какой-то свой материал, у них там все прикольно. И я начал вот этим всем интересоваться. Там пытался учиться играть на ударных. Начал там пытаться учиться писать песни. Вот. И как-то вот все завертелось, закружилось. Какое-то время я этим занимался, но занимался я этим как хобби. Вот. Я никогда всерьез это все не воспринимал, потому что я поступил в медицинский университет. Я учился в медицинском университете, я его закончил. Я закончил ординатуру по специальности травматология и ортопедия. Проработал несколько лет врачом, и что-то меня опять в музыку потянуло, и я ушел в музыку и саунд-дизайн. Получается, сейчас у тебя это полноценная работа. Озвучка, музыка. Получается, что да, по крайней мере, я сейчас пытаюсь организовать вот это все таким образом, чтобы это было моей полноценной работой, чтобы я, мог на этом зарабатывать, там семью кормить и все такое. Я видела у тебя в Инстаграм, как ты дробовик озвучивал, это было прикольно. Сначала я получаю анимацию от разработчиков, осматриваю ее и анализирую. Ищу дома все, что может звучать как оружие. Записываю сэмплы, много сэмплов. Подбираю недостающие сэмплы из библиотек, сажусь обрабатывать материал, получаю вот такой финальный результат. В этом-то и прикол саунд-дизайна, то, что в некоторых моментах саунд-дизайн — это более творческая вещь, чем написание музыки, например. Потому что тебе нужно придумать, какой бы звук звучал, как, например, открывающийся затвор дробовика или когда патроны вставляются в ствол. Ты пытаешься всегда искать эти звуки, записывать их и думать, куда же его засунуть, как же он будет звучать вот здесь и вот здесь. То есть тебе нужно тренировать наслушанность, и поэтому это очень такая интересная штука. Меня этим саунд-дизайн и подкупил. Постоянно нужно искать какие-то новые выходы. Какой самый необычный инструмент ты использовал для озвучки? У меня есть один любимый, но это не инструмент, это физиотерапевтический прибор. Называется прибор для дарсонвализации. И он издает классный звук, когда он работает. И я с ним очень люблю работать, потому что можно прикольные текстуры создавать из него, такие электрические. И он очень классно выглядит. То есть он прям светится, когда его трогаешь. А еще, может, что-то необычное было? С виду, наверное, знаешь, когда человек непросвещенный смотрит, как трещит канцелярский нож, пытаюсь записать, как трещит какой-нибудь строительный инструмент. Кажется, что это что-то необычное, но для меня это перестало уже быть чем-то необычным. Последнее из такого прям необычного я пытался текстуры создать из разных звуков, этих аэрозолей по типу дезодоранта, освежителя воздуха, которые пшикают. Я из них пытался какие-то текстуры создавать. Один раз приходилось записывать, как из шланга для полива огорода, садового участка, идет вода в такую большую сантехническую трубу. То есть гул такой создавался за счет этого. Я сидел, записывал для того, чтобы получить эту такую текстуру интересную. Их много таких необычных вещей. Кроме Дарсонваль, или как он правильно называется? Да, Дарсонваль. Я молодец. Какой еще любимый вообще звук? Знаешь, я люблю звук аналоговых синтезаторов из нашего
прошлого, да, 80-е годы, 70-е, то есть вот эти вот аналоговые синтезаторы, они очень классно, тепло звучат. И люблю звук перегруза гитары. Знаешь, вот когда тяжелый рок играет, там гитары специфически звучат. Это что такое вообще? Это испорченный усилок. Вот я люблю звук вот этот дисторшн, то есть как он искажает разные звуки, то есть это тоже интересно. Ну и вот если говорить о тех звуках, которые вот какие-то ощущения вызывают, да, будоражат, там мурашки, но это ударные. Правильное слово подобрать. Барабан. Когда там какая-то классная ударная партия, я, прям удовольствие, да, от этого могу получить. Я сейчас просто даже немножко себе представила, и у меня аж тоже мурашки пошли. Следующий вопрос. Какой самый сложный звук составлял из разных? Вот, например, какого-то монстра, вот как ты голосом озвучивал. Порычал в микрофон. Поискал крик маленьких детей в библиотеках. Вот что самое сложное было? Самый сложный звук, он чисто технически чаще всего оказывается самым простым. Проще там озвучить какого-то монстра, чем, допустим, сделать правильный звук какой-нибудь кнопки в интерфейсе. Ты сидишь и думаешь, как должно звучать вот это меню. То есть, если, допустим, с монстром понятно, у него есть какой-то определенный характер, и ты уже начинаешь от этого отталкиваться. А когда это незначительная вещь, допустим, там, я не знаю, скрип двери, вот какой должен быть этот скрип двери? Он может быть вот такой, и ты тоже начинаешь задумываться. Какой характер у двери? Да, то есть какая дверь должна быть здесь, и как она должна звучать в этот момент. А так, из таких вот интересных, сложных текстур было видео, которое я озвучивал, где в городе прорастали деревья очень быстро. И я помню, что мне пришлось записывать елочные игрушки, мне пришлось записывать расческу, и вот это все потом смешивать, и получился такой, интересный результат. Кем ты мечтал быть в детстве? Я, наверное, не мечтал никем быть, потому что я по профессии врач, и я третий врач в нашей семье. И в детстве у меня особо не было каких-то размышлений на тему, кем я хочу быть. В общем, все уже предначертано было. Какой любимый жанр музыки? Супер вопрос, потому что у меня нет любимого жанра музыки. То есть я перевариваю абсолютно все, но за исключением, наверное, шансона. Но в последнее время меня больше впирает электронная музыка, там psytrance, drum and bass, но абсолютно с удовольствием могу послушать там и какой-нибудь пост-хардкор, металкор. Русскую попсу слушаешь? Да, не то чтобы слушаю с точки зрения того, чтобы получить от нее удовольствие, но слушаю с точки зрения, чтобы понять, какие приемы сейчас используются, какие ходы музыкальные используются, как пишутся современные песни, для того, чтобы просто руку на пульсе держать, понимать, что сейчас используется. У тебя есть такая профдеформация, когда ты идешь на улице, слышишь какой-нибудь звук, и у тебя в голове всплывают сразу инструменты, которые можно было использовать? Конечно. Да, я постоянно слушаю все. Вот ты идешь, когда идешь, ты постоянно что-то слышишь. То есть мы в тишине не находимся, постоянно есть какие-то звуки. И вот когда ты уделяешь такое большое внимание звукам, то и в жизни то же самое начинается. То есть постоянно какие-то текстуры, какие-то там призвуки интересные я иду, слышу и думаю, почему у меня с собой там нету рекордера, микрофона, я бы это сейчас с кайфом записал. Есть такая... я бы не сказал, что это проблема, это просто особенность. Хотя иногда, знаешь, хочется отдохнуть от звуков. Ты уже, получается, на автомате анализируешь. Да, я тебе больше скажу. Я на автомате раскладываю по слоям. У нас есть несколько слоев, звуковых, которые нас всегда окружают. То есть это звук комнаты, например, room tone, или там ambience, то есть звук окружающей среды. Мы находимся в звуке каких-то там электронных приборов, там звучит холодильник, там, не знаю, микроволновка работает. Есть какие-то акцентные звуки, там кто-то по столу там ударил, например, и мы вот эти все вещи слышим. И то есть я по планам, по слоям всегда это анализирую. Есть такие люди, которые используют дешевые микрофоны. Как думаешь, в твоей профессии важна цена микрофона? Надо понимать, что есть такой определенный минимальный порог входа, там в звукорежиссуру, там, в саунд-дизайн, в видеопроизводство. И понятно, что есть какие-то более дешевые аналоги, там, например, тех же самых микрофонов, но объективно они будут не соответствовать этим критериям. Вот и все.
И поэтому, да, то есть хорошая вещь, она, к сожалению, не может стоить дешево. Какой микрофон сейчас ты используешь? Смотри, сейчас я записываюсь в микрофон Audio-Technica AT2040. Я бы не сказал, что это прям супер какой-то космически дорогой микрофон. Он меня как бы в принципе устраивает для всех моих задач. Плюс у меня там есть еще один микрофон, который немножко по характеристикам другой. То есть если этот динамический, да, по большей части для разговоров, у меня есть еще конденсаторный микрофон. Но опять же надо понимать, что помимо микрофона тебе еще нужна аудиокарта. Соответственно, это тоже какая-то определенная сумма денег. Плюс для того, чтобы это все адекватно мониторить, слышать, что вообще происходит, тебе нужны какая-то хорошая мониторинговая система, там либо наушники, либо студийные мониторы. А все это должно еще, если это студийные мониторы, все должно работать в хорошо акустически подготовленной комнате. И как бы тут в любом случае получается, что дешево не получится. Чем ты вдохновляешься? Все зависит от задачи, да, то есть если передо мной сейчас стоит задача работать с игрой, то я буду все-таки какими-то играми вдохновляться. Я бы не сказал, что я прям какой-то, знаешь, заядлый игроман, но тем не менее, я опять же, как и с музыкой, здесь стараюсь держать руку на пульсе, то есть я стараюсь играть во все новинки для того, чтобы послушать, как они звучат. Плюс ко всему я всегда... помимо самого процесса игры, я всегда стараюсь посмотреть какие-то, может быть, интервью с композиторами или саунд-дизайнерами, которые работали над той или иной игрой. В какой-то мере меня все-таки вдохновляют и люди тоже, то есть которые над этим работали, которые они рассказывают, то, что они делали, какие приемы использовали. И вот меня это, да, вдохновляет. Фильмы, да, но опять же, очень много фильмов, в которых звук не очень, поэтому, иногда тяжело, допустим, фильмы смотреть. Есть всегда крутые фильмы, где звук — это просто пушка. Вот, например, тот же самый Oppenheimer. Там звук работает очень круто. То есть я прям получил огромнейшее удовольствие. Особенно тот момент, если кто смотрел, тот, наверное, меня поймет, когда произошел первый взрыв, первые испытания они провели. То есть момент взрыва, как там классно работает звук. Вот этот момент, они вместо того, чтобы сделать звук взрыва, они сделали тишину взрыва. И вот это прям вообще, я сейчас вспоминаю, у меня аж мурашки побежали. Что бы ты посоветовал начинающим, кто в этой сфере пытается развиваться, на что обратить внимание? В первую очередь, наверное, потому что твой продукт должен быть достойный. Да, у него должно быть определенное качество, отвечающее тем или иным стандартам. Во вторую очередь, не зацикливаться на одном лишь навыке, потому что, как показала практика, современные реалии, они создают необходимость владеть большим количеством компетенций. Сейчас недостаточно делать классный звук, круто играть на каком-то музыкальном инструменте, писать классную музыку. Сейчас еще нужно уметь это все людям предоставить и, так сказать, продать. Да? А для этого у тебя должны быть определенные компетенции по типу производства контента, да, того же самого, съемки видео, умением работать, так скажем, на камеру, да, какие-то вещи пытаться, какие-то свои ценности доносить до людей, обладать какой-то определенной медийностью. Поэтому обратить внимание в эту сторону обязательно. И то есть это те навыки, которые, к сожалению или к счастью, не знаю, они сейчас даже важнее, чем написание музыки или сам саунд-дизайн. Отдыхать побольше, потому что по себе знаю, у меня тоже есть такая проблема. Загоняешься иногда очень сильно в проектах, сидишь, делаешь, а потом как будто бы очень сильно устал и уже делать не хочется ничего. Как ты борешься с выгоранием? Что тебе помогает пережить эти моменты? Я бы не сказал, что я прям столкнулся с каким-то выгоранием. Борьба, наверное, у меня есть с какими-то, может быть, первыми признаками выгорания, но решается все очень просто. У меня есть такое правило, называется день-тюлень. То есть я выбираю день, когда я чувствую, что я уже начинаю уставать, и я в этот день не делаю ничего. То есть я лежу на диване, я смотрю сериальчики, я играю в PlayStation, кушаю вкусную еду, мы с женой классно проводим время. Таким образом проходит этот день-тюлень, и как будто бы, знаешь, сил больше становится. Это очень полезный совет для трудоголиков. Было выявлено опытным путем, что все-таки такая и физическая, и эмоциональная разрядка, она очень нужна.